Михаил Саакашвили у себя на официальной странице Facebook опубликовал пост, цитируем слова в оригинале. «Уважаемая Укрправда, как всегда вас занесло не туда. С первого дня, как наша команда зашла на одесскую таможню, мы начали вести беспощадную войну против контрабанды и не раз называли имена ее одесских королей. Но не просто называли их имена, а заставляли их покинуть Одессу при всем очень скромном инструменте, который у нас тогда был. Во время моего губернаторства в Одесской области все площадки, через которые оперировал Шерман, до того и после меня, были ликвидированы. Шерман и Альперин полностью ушли из Одессы. Это был единственный период за 200 лет истории города, когда там не было коррупции на таможне. Это знают все. И что вы приплели? Какое отношение имеет ко мне этот человек? Если вы хотите знать правду, то я считаю, что всех этих людей нужно наказывать, но одновременно отстранить от контрабанды и СБУ и несколько других фамилий, о которых РНБО скромно умалчивает по разным, но очень хорошим, известных мне причинам. Пишем комментарии под видео, подписываемся на канал, ставим лайки.